Друзі, ми продовжуємо наш ефір. І у нас в гостях в нас в ефірі вже є гість. Це Артем Свистун. Я думаю, людина, яку знає у Миколаєві кожен керівник молодіжно-народного аматорського театру Стук вітаємо вас. Дякую, що завітали програму. Нещодавно у прямому ефірі. Ми вас вітали з нарожні. Тепер хочу привітати особисто. Дякую. Так, що так, чому, скажімо, так, ми подієво намагаємося запрошувати гостей, гостей, чому запросили. Редакція, скажімо, так, дізналася, що нещодавно ви були в Білорусі. Що робили, я так розумію, що це було пов'язано з театром. Що це було? Трохи анонсуйте вже, скажімо так, заднім числом. Ну, я хочу сказати, що прежде всего спасибо вам і поблагодарить вас, тому що ви найкращі ведущий. Я кожного просипаюся і, дійсно сонячне відділення. Давай, давай, зробимо це зірку про наша Олечка, руда. Вот. Ну, действительно очень приятно и вся жизнь театр. И в Беларуси я был представлял Украину, я был сопредседателем жюри, и был международный пятый фестиваль ⁇ Барановича, «Брестская область, параллельные миры ⁇ Были представлены пять стран, это Германия, Беларусь, Россия. Украина, Чехия, и мы там смотрели спектакли, анализировали, была лаборатория. Ну и одна из миссий, которая была у меня, это пригласить на наш фестиваль, который уже в этом году состоится, 10-й юбилейный театральный фестиваль молодежных и детских юношеских театров. Это «Южные маски-2015». Я думаю, что это событие, которое известно в городе Николаеве, и мы проводили и в Николаевской области, и в Коблево, Одесса. Но Николаев поистине в этом году увидит самые-самые лучшие творческие коллективы, потому что цифра 10 для фестиваля тоже хороший показатель. И парад шествия по нашей главной улице в городе. Это уличные театры. Это представление на шести основных сценических площадках. Это сцена Русского драматического театра, театра кукол, университета культуры, колледжа культуры. Также мы задействуем район Николаевской области, Воскресенский дом культуры. И это очень приятно, чтобы Июнь месяц был такой насыщенный, mm -hmm. а, в преддверии летних каникул, а, театральным мастерством и искусством. Потому что то, что могут позволить себе аматорские, любительские а, театральные коллективы, не может позволить себе профессиональный театр. Mm -hmm. А еще в чем вы резнете? А, ну, дерзость подхода к репертуару, воплощение каких-то режиссерских, сценических идей и действительно прогрессивное направление. Потому что на нашем фестивале представлена как классическая школа Станиславского, Ежеградовского, польская система реформации, Беларусь разработали тоже интересные технологии ведения. И Николаевский зритель может увидеть не только классические форматы произведений, которые мы видим на наших сценических площадках, угу. а также новые формы, новые поиски. То, что чем дышит европейский театр, чем дышит вот, постсоветский угу. пространство. Вот. Ну и не отстает наш городской молодежно-народный театр Ступ, потому что многие видят живые скульптуры, и вот ну, налаживается погода, угу. и я думаю, многие увидят э, на улицах нашего города вновь живые скульптуры. И мы в конце мая месяца проводим девятый межрегиональный фестиваль детского творчества квест детства фест который проходит на всех сценических площадках mm -hmm. и основная будет детский городок сказка uh, увидят новые необычные скульптуры потому что uh, технология движется и николаевцы увидят интересные новые подходы ну и конечно уже... и заинтриговали тем что будет какое-то новое не наш есть пришел не а, руками а, так, и мая это это все-таки я а, пока еще наберусь наглости покажу и попрошу нашего гостя, скажем так, прокомментировать, что это за выстава. Ну, прежде всего, я всех хочу поздравить с завтрашним, наступающим праздником, Международным днем джаза. И действительно мы решили поставить нашим молодежным народным театрам стук Николаевского городского дворца культуры и искусств и Николаевского филиала Киевского национального университета культуры и искусств. На сцене Николаевского академического художественного русского драматического театра в 17.00 премьеру нашего музыкла «Музыкальная комедия» в джазе не только девушки. Угу. Почему не? Ну, я думаю, зритель придет, увидит и посмотрит. Ну и самое главное, что мы взяли пьесу, все видели, естественно, Фильм, который с участием прекрасных артистов. Вот, мы взяли пьесу «Некоторые любят погорячее», которая написана, и немножко сняли акценты, которые задействованы в фильме. Я так приоткрою немножко mm -hmm. занавес. У нас это творческий тандем. Я являюсь автором проекта и художественным руководителем этого проекта. Режиссер-постановщик Виктор Мозговой потрясающий человек, потрясающий режиссер, художественный зав художественной частью Николай Ларионов и постановщик хореографических пластических частей этого mm -hmm. спектакля Светлана Шапран. Почему режиссер-постановщик Виктор Мозговой? Потому что, ну как ваш покорный слуга, будет сам на сцене играть одну из ролей. <laughs> поэтому сложно и режиссировать, и играть, и воплощать это. Mm -hmm. Поэтому мы пригласили этот творческий тандем. Ну я думаю, что нас Наш Ніколаївський зритель увідати музикальну комедію, дуже ніяково. є можливість потрапити на цю виставу. Отож, якщо у вас є таке бажання, два місця уже у мене особисто в руках, зараз тут тримаю. Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екранах, 0512 код міста Миколаєва. Нагадую для тих, хто телефонує нам не з міста Миколаєва. У нас є також ще заготовлені фотографії театру Стук. Я думаю, наші режисери... зараз их выведути на экран хотимся а прокомментувать так и <coughs> вот мы видим эту афишу так ну да да это афиша ну вот это у нас традиционное посвящение в артиста молодежного театра состав который проходит ежегодно наши традиционные живые скульптуры участники многих международных театральных выставок ну традиция обряды у нас коляда, святковый mm -hmm. вечер также мы проводим благотворительные утренники для наших участников, масленица, да, а, где наши тоже вот известные личности, ну, щедрувание, колядувание, маланкувание. А, живем веселой жизнью, и вот маленькая затравочка, артиста артисты этого спектакля, в джазе не только девушки. А мы маем дзвеночек. в студию. Доброго раунда. Мы вас витаем. Доброго дня. Доброго дня, как вас звуть? Любовь. Пані Любов, ми вас вітаємо з тим, що ви до нас дозвонилися. Маєте унікальну можливість зараз отримати два квиточки. У вас є якісь запитання до Артема Олександровича чи ні? Ні, просто вітаю з десятиліттям, ювілеєм самого свята і хочу побажати успіхів в їхньому театральному мистецькому розвитку, гарного майбутнього, миру, щастя, здоров'я. Дякуємо вам. Залишайтеся на зв'язку. Наші оператори запишуть ваш номер телефону для того, щоб ці два квиточки вирушили в напрямку до вас 30 квітня. Я нагадую, у сімнадцятій відбудеться прем'єра в джазі «Не тільки Дівки. А віктор, а я хочу вас Інгу, пригла... запросити теж на виставу і побачити нашу молодіжну. Дякуємо вам наші іно додому, все в сім'ю. не віддаємо нікому, тому що зараз не біжить народ. Взагалі, щодо квитків, що є можливість їх придбати і в касі ну, как всегда, у нас аншлаги, и, естественно, реклама уже идет этого спектакля. Если я не ошибаюсь, осталось буквально там 3 или 4 билета на третьем ярусе, но, тем не менее, всегда есть входные билетики, как говорят, контрамарочки, где можно проникнуть, посмотреть. Ну, действительно, любители этого искусства, у нас есть зритель нашего молодежного театра. Мы еще раз будем показывать этот спектакль в рамках уже международного театрального фестиваля «Южные маски» в июне месяце, но премьера есть премьера. При немножко завесу, мы хотим зрителя не просто окунуть в этот мир джаза, мир, мир гангстеров, мафии. Мы еще начиная с входа в садик, наш прекрасный дворик, люди будут проникать, уже попадая в. Мы знаем, что тогда в Чикаго был сухой закон, да, и в чайничках у нас были красивые моменты, играл джаз-бенд. Поэтому мы хотим настроить зрителя на то, что будет происходить на сцене, создать эту атмосферу. И часть зрителей приходит в дресс-код в той одежде, mm -hmm. <laughs> в стилистика 30-х, 50-х. Вот что mm -hmm. можно дотримываться из дресс-кода, работать Готовались. Как долго, по-первых, как опроцеловывался сценарий, потому что он, по сути, в деяких моментах авторский. Как, сколько тривав цей этот период скажем, подготовки и репетиции? Ну, конечно, сложный материал. Знаете, как говорят, если театр берет там Гамлета или что, как бы не замахнуться там на Вильяма Шекспира, да, потому что не все с театры могут взять именно тяжелый материал джаза, не только девушки, mm -hmm. потому что все будут сравнивать с художественным фильмом, да. Но я хочу сказать, вот в Одессе состоялась премьера перед Новым годом некоторые любят погорячее, где на сцене, извините, резной, э, унитаз, на котором сидит душечка, да, вот, ну, как бы в сюжете действия. Э, здесь э, мы э, прошлым летом решили, вот у нас был спектакль «Достоевская кротка», режиссер Сергей mm -hmm. Чверкалюк, и мы решили э, создать что-то комедийное, потому что всегда театр стук отличался какими-то приемами, какими-то поисками новых форм, mm -hmm. и мы решили вот поставить комедию. Я говорю, а почему бы не поставить джазе не только девушки, да, потому что у нас интересный сюжет, интересная Состав театра, ну вот так и развивалось. И в августе мы встретились с Виктором Мозговым, мы пообщались и начали с сентября кастинг, подбор артистов, вот новое посвящение угу. и Естественно, как всегда, в последний день, последнюю ночь, в последние моменты начинаются усиленные репетиции. Вот. Не менялись несколько раз составы артистов, исполнителей. Кому-то давалась роль, кому-то нет. Вот. Но в целом, вот уже последние недели идут такие серьезные моменты выпуска mm -hmm. спектакля. Ну и самое главное, что когда был застольный период, когда мы читали пьесу, все уже знали, кто будет играть какую роль, потому что действительно узнавали свои характеры, свои образы. А мне хочется сказать еще вашему театре такой же Натильке Девчата, хочется знать себе больше про ваших девчат, хлопцев, про ваш театр? Ну, — ну, Прежде значит. всего, театр «Стук» — это аббревиатура, студенческий театр Университета культуры. Я еще, будучи студентом, основал на базе этот коллектив, mm -hmm. и он перерос уже в городской, получил статус народного коллектива, где ну, за почти 14 лет уже существования в коллективе, ну, мы по анкетам посмотрели, было более 300 человек. Да, это любители, они приходят, они получают знания, получают определенные навыки. Прийти может любой желающий участник. У нас нету каких-то там серьезных кастингов, отборов. Вот, если молодой человек хочет, девушка или парень, получить навыки театрального искусства, он приходит, но теперь одно правило. Если ты попал, ты должен учиться, развиваться, не стоять на месте. Поэтому саморазвитие, самообучение. Вот. И у нас работаем по основным направлениям. Это постановка авторских спектаклей. Угу в определенных направлениях. Второе направление – живая скульптура, которую мы знаем. И третье – это социальное проведение акций, благотворительных фестивалей, концертов. Очень часто мы работаем в детские дома, приюты, помогая, создавая вот праздничное настроение. Очень приятно, что многие студенты, которым я преподавал в Университете культуры, и многие студенты действительно посещали коллектив и сейчас посещают. Это для них профессиональная ступенька, потому что первое, что в театре нужно – раскрепоститься, получить навыки, умение грамотно, красиво изъяснять свою мысль, вот, ну и, соответственно, участвовать во многих творческих проектов. Ну, это школа жизни, школа стук, да, стук вместе, стук навсегда. После <свечу> чего <свечу> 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 мы, да? <свечу> а, такое я думаю, традиционно уже, если существует не один рік театр, то кем уже можно показываться, или для кого-то став театр стук, то исходен сходинку, майданчиком для профессионального театра? Знаете, вот очень многие говорят, что вот, я воспитал, я создал, я, ну, как бы я могу сказать, как руководитель, дал толчок, дал направление многим ребятам, которые видят себя в профессиональных коллективах. Вот студинский Евгений и Александра работают сейчас с ведущими артистами Николаевского Академического Украинского Театра Драмы и Музыкальной Комедии. Татьяна Марштупа, Виктор э, э, также работает в Украинском Драматическом Театре. Подгайка Максим работает в трупе Николаевского Академического Художественного Русского Драматического Театра. Э, очень многие ребята работают в профессиональных театрах по всей стране. Э, есть Денис Могилев, это первый балетмейстер мастер-постановщик, работает сейчас в Мюнхенском театре. Как говорится, разбросал, география очень расширяется, можно долго говорить, потому что я не хочу никого обидеть, потому что каждый человек – это личность, каждая звездочка, каждый находит себя, свои навыки не только на сцене профессионально, а и в жизни, ведь актерское мастерство помогает. Мы Так, за Я думаю, что на последние годы не даром, мы на закуску завершили вас, потому что действительно насыщена насыщенная розмова. Я надо, что у нас в гостях был Тем Свестун, керівник молодіжно народного аматорського театру Стук, сьогодні проанонсували в джазі не тільки дівчинки, вистава, яка буде завтра прем'єра виставки. І, і розіграли два квиточки. Вас ще є унікальна можливість от, придбати останні квитки, які там вже розбирають повіжари і гарячі пиріжки.